Роман Григорович, давайте з такої теми розпочнемо. Свігі Безкрестовець, крестовий позивним флеш, який тепер є радником міністра оборони, каже, що росіяни почали масово бити по нашій логістиці і лише за добу десятки ударів, зокрема по автобусах із людьми. І, зокрема, каже, що масово росіяни атакують логістику на Дніпропетровщині. Наскільки я розумію, якби це завдяки тому, що вони тепер використовують Starlink, от и, знову же, как бачили ми пас, и пассажирские потяг, так и інші выпадки. Насколько это серьезная проблема? Чем даст нам ее вирішити, решить? И что работает с этим? Фронтовая ПВО. ну а то ничего нового. Мы с вами об этом второй отговор Как только стало понятно, что Россия постав... россияне вместе с китайцами поставили на крыло сотни беспилотников в сутки тут же возникает вопрос о плотной фронтовой ПВО, для того, чтобы не дать возможности любым аэроцелям на крыле То есть аэроцелям не баллистики, баллистика идет 50 километров и выше в космосе по ее баллистической территории. А вот на крыле перехватывать вдоль линии фронта нет другого варианта, просто его просто не существует. Да, люди, которые мало разбираются в авиационной теме, особенно в системе противовоздушной обороны, они могут там придумывать, вот мы их видим, там, Федоровые сотоварищи так называемые, да и то же самое ФЛЕШ. оттуда же с этой, с этой серии. У них определенное восприятие, допустим, противодействия какого-то там информационного, технического, связанного со, с технологиями новыми, но это все не работает на больших площадях вот просто не работает, ну не перекроете вы в, в режиме купола э, всю Украину, 500 тысяч квадратных километров неоккупированной территории, 100 тысяч оккупированных, ну 500 тысяч квадратных километров ничем не накроете, ни РЭБом, ни э, по, по, противо дронными э, беспилотниками и так далее и тому подобное, технически это возможно, но это надо миллионы, перехватчиков, сотни тысяч операторов и так далее, и тому подобное. Оптимальный вариант из этой ситуации выход, это плотная фронтовая ПВО. Фронт у нас 1200 километров, плюс Черноморское побережье, пару сотен километров, плюс да, там, допустим, часть какая-то еще Беларуси, ну, допустим, если она там есть. То есть, грубо где-то около, ну, полторы-две тысячи километров фронта, и их можно перекрыть. Вот это, вот это как раз фронтовое ПВО, может перекрыть эти 2000 километров фронтальных, для того, чтобы через них просто тупо не переваливало вообще ничто, неважно под каким управлением. Сейчас это там под тем же спутником имеется в виду, с помощью Старлинка, есть межсвязь, так называемая, когда выстраивается определенная сетка тех же беспилотников, которые управляют. Есть ретрансляторы по, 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 по линии, выстраиваются. Впереди, как минимум впереди, уже использование того же искусственного интеллекта. Это беспилотник будет заходить на нашу территорию где-то через какую-то фронтальную дырку, а дальше уже выбирать цель, исходя из того то, то, того набора фото, видео, цифровых данных, которые в его голову будут заложены, и они будут выбирать уже, то есть машина будет выбирать сама эту цель. Потому в этом, в этом проблема сна. Еще раз повторюсь, бороться с ней можно. Единственный механизм, то есть фронтовой, плотный фронтовой До сих пор, кроме Романа Костенко, ну никто об этом не говорит. Вот посадили того же Федорова, дали, к нему, дали ему там более-менее каких-то вменяемых допустим, советников там, или замов, но у него нет концептуального видения этой проблемы. У него нет базового военного образования, он никогда нигде, и Федоров, и все остальные, кто сейчас с ним, они же никогда не служили, не знали, не летали, не работали с ЗРК, не знают, что такое система противовоздушной обороны, у них нет бэкграунда для этого. Цифровизация, какая бы она ни была хорошая, да, как бы не там войти в эти отрасли, хорошо себя не чувствовали и как они бы не, не играли в стрелялки, дойдя до, до 120-го левела. Но это совсем не та тема, которая должна решаться и приниматься решением. Если они сейчас уйдут, вот уйдут в, по, по проблематике, связанной с прекращением какого-то управления, с работой в IT-сфере в цифровой, там, связи с маском и так далее и тому подобное, уйдут от решения проблемы, она в другой плоскости находится. Она находится в плоскости э, системности управления системой противовоздушной обороны, которая должна быть передана в армейские, э, в армейские, на армейские площадки. Это должна быть армейская плотная фронтовая система ПВО, то есть в составе корпусов. Корпусаж создали. Сколько мы с вами говорили за дивизии лиза армии создали корпуса года два мы говорили что надо надо один одно еще колено управления создали корпусную систему там неважно это дивизия назови армия корпус все зависит от количества личного состава то есть создали корпусную систему ну что не прислушаться к фронтовой ПВО, но ну, мы сколько два года с вами говорим об этом и даже сейчас на данный момент кроме костенко никто это пока еще не, не ретранслирует а мы опять слышим от флэшей, от, от тех же Федоровых и кто там рядом. Вот какая-то проблематика, которую будут решать с помощью э, определенных, определенных механизмов радиотехнических. Она так, еще раз повторюсь, не решает. Ну, посмотрим. То есть они когда-то, в конце концов, набьют шишек. Просто чем опасны эти шишки? Это сотни тысяч жизней украинцев. Это называется, вот я иногда слышу, а вот зеленая власть, да, она там какая-то никакая пришла из ниоткуда, но она учится на ошибках, на своих. Эти ошибки нам стоили уже 500 тысяч жизней. Вот пока эта зеленая власть научится, мы сколько еще миллионов должны потерять? Они, а чтобы сразу поставить человека, который разбирается какой-то теме, имея базовое образование. Вот нет такой мысли, ни у кого не приходит из этой зеленой шушеры такая вот мысль идти, допустим, чинить зубы или лечить зубы к стоматологу, не к дяде Федору, который, к дворнику, который может только их выбить, если сильно надо. То есть, а идти именно к стоматологу. Вот такой мысли не приходит в голову всей этой зеленой шетельной шушей. Щодо флеша, я додам, у нього запитували, як він бачить реформування мобільних вогневих груп, і він каже, що вони можуть бути переміщені ближче до фронту, ну, це власне та ідея, правильно. про яку про яку правильно. це флеш каже, да, так. Да, так, це правильно. Ну, я просто мало знаю молодих сейчас на даний момент 7-й десяток, потому якщо если знают, то знаю только приблизно, примірно своєму же уровню. То есть, якщо молодеж так видит, правильно видит, молодец. В этом смысле, конечно, надо мобильные группы все собирать и отправлять во фронтальную ПВО. Но опять же, это решение с помощью фронтовой ПВО, с помощью увеличения плотности фронтовой ПВО. Это совсем другой механизм, тот, который с которым Федор вносится как Дурин со ступой. Создание купола над Украиной. не создаст он его. Израиль купола, купол создавал, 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 и в конце концов баллистика его пробила иранская на раз, два, три. Так, щодо логістики, так щодо атак по автобусах із людьми, дивіться, пасажирські поїзди, так, автобуси із людьми. Я до чого веду росіяни писав Нью-Йорк Таймс про те, що росіяни вибачились, начебто, за удар по Харківщині під час перемовин по Абудабі, мовляв, перемир'я енергетичне наступає, так але ще якби не всі там військові там їм було доведено, і саме тому був цей удар. Ну так пояснює це видання, так і ось це спілкування. Не знаємо, чи так воно було, чи ні, але все ж. Так, Роман Григорьевич, ну, то есть, что тогда означает, что пассажирские перевозки, ну, в зоне риска, в небезопасности? Все, все перевозки, как, как у нас, вся Украина сейчас, это поле uh -huh. боя. Россияне могут достать до любой точки Украины, это надо четко понимать. Почему и создание концлагеря на нашей территории, это геноцид украинского населения. Почему? Потому что... Надо было дать возможность выехать тем, кто мог выехать, допустим, по каким-то причинам, остаться тем, кто мог остаться. Это очень важно именно для выживания нашей нации. Нам надо было выпустить, не закрывать границы, а выпустить всех, кто мог уехать, то есть убрать из-под из ударов российской, российских средств поражения. И естественно, конечно, под, под, такая, все под ударами, вся Украина под ударами, то есть ничего нового в этом смысле. То, что россияне сейчас переориентировались, допустим, с некоторых объектов инфраструктурных на другие инфраструктурные объекты, ну так это говорит только о том, что они продолжают линию террористическую давление на украинское население. Это же основная террористическая идея. Почему? Да потому что есть переговорный трек. Сколько мы с вами четвертый год говорим, да, с этой зерновой сделки с ударов по Виннице в тот момент что Россияне это террористы, и они, естественно, пользуются террористическими методами. Но для того, чтобы они запускали механизм террористических атак, им надо обязательно кому-то влить в уши, найти свободные уши, найти какой-то переговорный трек и начать требовать то есть начать требовать свои условия капитуляции. Вот и все. Не давайте им этого трека, не давайте им эту площадку, закройте уши, под, забейте туда чопы конкретные, чтобы туда ничего не заходило от россиян, со стороны россиян, но у них уменьшится, у них же просто пропадет идея самого терроризма как такового, потому что не надо будет убивать тогда заложников, потому что никто не будет выполнять требования, потому что их не даже слушать никто не будет. Вот такой подход должен быть. Почему с террористами никто никогда из уважающих себя структур не ведет переговоры, потому что любые переговоры с террористом это убийство заложников. Потому, так сказать, ничего, ничего нового. Выходить надо с переговорного трека, а тех, кто туда погнал, я что уже говорил, арестовали, судили, расстреляли, чтобы следующем не повадно.